Кассетная магнитола без преувеличения стала настоящим символом 70-80-х годов 20 века, а самые высококлассные представители данного семейства были родом, конечно же, из Японии. Именно поэтому сегодняшний выпуск и посвящен дюжине топовых кассетных японских магнитол того уже далекого, но в то же время очень близкого времени. Dieton TA-80. Без преувеличения замечательный, хоть и редко встречающийся бумбокс родом из 80-х, производившийся компанией Mitsubishi. Имел двухполосные акустические системы, встроенный тюнер и кассетную деку, которая была способна работать со всеми типами лент и имела огромное количество настроек. Уникальной отличительной особенностью данной магнитолы была возможность доукомплектовать ее отдельным активным сабвуфером BP20 Power Booster, что со своей стороны значительно расширяло частотный диапазон встроенной акустической системы. Aiwa CS880. Без преувеличения лучший моноблочный бумбокс данной фирмы, производившийся с 1981 года. Акустическая система магнитолы включала в себя два низкочастотных динамика диаметром 140 мм, два 50 мм твиттера, а также 170 мм пассивный излучатель с плоским диффузором. В магнитоле была установлена превосходная кассетная дека, которая имела коэффициент детонации всего 0,38%, что приближало ее по данному показателю к многим топовым стационарным магнитофонам высшего класса. Частотный диапазон магнитолы составлял от 35 до 16 тысяч Гц, а мощность встроенного усилителя достигала 7 Вт на каждый канал. Akai AJ530 выпускалась с 1981 года, имела встроенный 4-диапазонный радиоприемник, а также оснащалась высококачественной кассетной декой, в которой применялась фирменная стеклоферритовая головка Twin File Super GX, имеющая возможность работать со всеми типами ленты. Акустическая система магнитолы была двухполосной. Низкочастотные динамики имели бумажные диффузоры диаметром 160 мм, а дополняли их 50-мм высококачественные твиттеры. Akai AJ-C1L. Без преувеличения роскошная магнитола, которая отличалась солидной долговременной мощностью, достигавшей целых 15 Вт на каждый канал. Двухполосные акустические системы магнитолы были съемными. Они включали в себя 140 мм основные динамики, которые озвучивали средние и низкие частотные диапазоны, а также 30 мм твиттеры. Магнитола оснащалась высококлассной кассетной декой с коэффициентом детонации всего 0,05%. Дека имела полностью логическое управление с квазисенсорными клавишами, часть из которых скрывалась за откидной панелью магнитолы. В магнитоле были предусмотрены линейный вход и выход, а также отдельный вход фонокорректора для подключения винилового проигрывателя. Hitachi TRK 9900. Без преувеличения самая большая и мощная магнитола фирмы Hitachi, которая выпускалась с 1981 года. Магнитола имела превосходную кассетную деку, которая могла похвастать коэффициентом детонации всего 0,05% и работала со всеми типами ленты. Акустические системы магнитолы оснащались 120 мм низкочастотными динамиками и 50 мм высокочастотными твиттерами. Частотный диапазон магнитолы составлял от 20 до 17 тысяч Гц. Sharp VZ V20 выпускалась с 1982 года и стала по сути знаковой моделью компании Sharp. Функциональное оснащение магнитолы включало не только отличную кассетную деку и тюнер, но и проигрыватель винила с тангенциальным тонаром. Вертушка с пасековым приводом имела функции перемотки и паузы. В ней также присутствовала система компьютеризированного линейного слежения. Кроме того, она могла воспроизводить пластинки с обеих сторон, для чего была оборудована двумя независимыми картриджами. Выходная мощность бумбокса составляла целых 8,5 Вт на канал, вес превышал 13 кг и работала данная магнитола от целых 10 батареек. Panasonic RX5350. Безумно популярная магнитола, которая без преувеличения считается одной из лучших моноблочных моделей в истории.
Магнитола была оборудована встроенным усилителем с заявленной максимальной мощностью 20 Вт на каждый канал, а в акустических системах использовались 200-мм низкочастотные излучатели с внушительной магнитной системой. Секция предварительного усилителя включала в себя пятиполосный графический эквалайзер. Кассетная дека была оснащена системой шумопонижения Dolby и работала с лентой абсолютно всех типов. Коэффициент детонации составлял всего 0,05%, а частотный диапазон по своей верхней границе достигал целых 17 кГц. Yamaha PC-8, она же CC101 для внутреннего японского рынка. Магнитола оснащалась отличной кассетной декой, которая поддерживала одновременно системы шумоподавления Dolby B и C, а также имела полное логическое управление, автореверс, низкий коэффициент детонации всего лишь 0,05% и имела возможность работать с абсолютно всеми типами лент. В магнитоле применялись высококлассные акустические системы, в которых использовались 120-мм низко-среднечастотные динамики и 30-мм твитеры с керамическим куполом. Встроенный усилитель был способен обеспечить мощность до 15 Вт на канал, а частотный диапазон магнитолы составлял от 20 до 17 тысяч Гц. Sanyo MX960. Топовая магнитола фирмы, которая производилась с 1981 года. Одной из отличительных особенностей данной магнитолы было наличие установленного в своей собственной нише 200-мм низкочастотного динамика Superwoofer, который работал на частотах ниже 300 Гц и раскачивался своим собственным отдельным усилителем мощностью 10 Вт. Основная же акустическая система магнитолы была построена на 120-мм низкочастотных громкоговорителях и 50-мм высокочастотных динамиках, которые работали от усилителя, также выдававшего до 10 Вт на каждый канал. Магнитола могла похвастать, кроме всего прочего, отличной кассетной декой, которая работала со всеми типами ленты и имела коэффициент детонации, не превышающий 0,55%. Pioneer SK900 – топовая моноблочная модель от компании Pioneer, имеющая прекрасную акустическую систему, которая включала в себя две пары 120-мм излучателей, по одной паре на каждый канал. Однако активными из данных излучателей были только широкополосные громкоговорители с высокочастотным конусом, расположенные ближе к краям корпуса магнитолы. Вторая же пара представляла из себя пассивные излучатели для усиления отдачи в низкочастотном диапазоне. В магнитоле устанавливалась достаточно качественная дека с системой Dolby NR и поддержкой всех типов лент, а также двухдиапазонный радиоприемник и шестиполосный графический эквалайзер. Мощность встроенного усилителя составляла 8 Вт на каждый канал. Sharp GF777. Безоговорочно наиболее узнаваемая и культовая модель на всемирном рынке, которая в свое время добралась даже до Советского Союза, где счастливые обладатели валюты могли приобрести в магазинах «Березка» этот заветный Sharp 3 семерки. Магнитола оснащалась высококлассными трехполосными акустическими системами, которые включали в себя широкополосный динамик диаметром 178 мм в каждом канале, плюс еще один низкочастотный динамик такого же размера, а также компрессионный твитер, нагруженный на пластиковый рупор. В магнитоле устанавливалась полнофункциональная двухкассетная дека с поддержкой системы шумопонижения Dolby и возможностью работы со всеми типами лент, а долговременная выходная мощность встроенного усилителя достигала целых 12 Вт на каждый канал. Toshiba RT-S983. Без преувеличения легендарный компонентный бумбокс от компании Toshiba, который огромное количество почитателей считают лучшей кассетной магнитолой всех времен и народов. Выпускалась с 1982 года и имела модульную конструкцию, которая позволяла отстегивать от магнитолы акустические системы, благодаря чему магнитола приобретала вид полноценной домашней системы, состоящей из раздельных компонентов. Внушительные акустические системы магнитолы при этом были двухполосными. В них устанавливался 120-мм основной динамик и 40-мм твитер. Кроме перечисленных активных громкоговорителей, в состав акустической системы магнитолы также входили 160-мм низкочастотные пассивные излучатели с плоскими диффузорами.
Магнитола была оборудована двухкассетной декой с поддержкой всех типов пленки и системой шумопонижения ADRS, а также многодиапазонным радиоприемником и графическим эквалайзером. Кассетная дека имела частотный диапазон от 20 до 18 тысяч Гц, а вес магнитолы был без преувеличения рекордным и составлял целых 14 кг без учета элемента питания. Ну что ж, дорогие друзья, на этом у нас на сегодня все. Я надеюсь, что данный выпуск был для вас интересен и хоть немного полезен. Если это действительно так, ждем от вас благодарочки в виде лайка, подписки и колокольчика. Ну а с нас, как всегда, много всего интересного. Хороших вам дней!